Алиса, стоп. Добрый вечер. Всех приветствую. Как обычно, по пятницам в 6 часов по московскому времени вы задаете вопросы, я даю на них ответы. Все, что касается программирования, менеджмента, жизни программиста, философии программиста. Приносите вопросы, будем на них отвечать, пытаться приносить пользу друг другу. Вы своими вопросами, а я своими ответами. На все у нас 1 час, и, как обычно, в конце один вопрос будет философский. Один из тех, которые вы задаете, мы его выделяем и переносим на конец нашего эфира. Первый вопрос задает Томас Морган. Он пишет: «Мне жалко удалять старый нерабочий код, я его просто комментирую. Что ты чувствуешь, когда ты удаляешь код, и какие команды гита ты используешь для просмотра старых версий файла?» Я чувствую большое облегчение, когда я удаляю код. Мне как раз не жалко, а наоборот мне это нравится. Мне кажется, что это самая приятная деятельность – это удаление того, что не нужно, когда остается то, что нужно. А какие программы я использую? Я чисто работаю из командной строки, только Git. Я пытался визуальные инструменты использовать, но как-то у меня не пошло, поэтому только командная строка. Дальше. Вы регулярно обсуждаете метрики качества кода и продуктивности разработчиков. Существуют ли готовые open source репозитории или коробочные решения для быстрой интеграции в команду? Я думаю, что существует 2 направления, 2 территории, о которых вы говорите. Первое – это анализ качества кода путем применения всевозможных статических анализаторов, стайл-чекеров и измерителей того, что вы разрабатываете. Они разные для разных языков программирования. И какого-то одного продукта, я не могу сказать, что не встречал. Я встречал такие продукты, но они значительно слабее, чем тот набор индивидуальных компонентов, которые вы сами сможете подобрать под свой репозиторий. Берите что-то, что вам нужно для Java, что-то для JavaScript, что-то для Python. Под каждый язык собирайте свое, и у вас получится в итоге десяток, а то и больше разных инструментов. Какие конкретно, может быть, об этом стоит целую статью написать, я так их не перечислю даже. А второй вопрос – это для продуктивности разработчиков. Это другая история. И для оценки продуктивности у нас есть свои решения. Мы все больше и больше используем Zerocracy, платформу, которую мы сами делаем, и она нам помогает в наших проектах, в наших репозиториях анализировать степень участия каждого разработчика. Она оценивает, кто сколько сделал pull-реквестов, кто с каким качеством их сделал. Причем качество не по качеству кода, а по качеству процесса, насколько дисциплинированно разработчики контрибьютили свой код. Например, если pull request пришел и прошел код-ревью, это одно количество баллов. Если pull request попал в репозиторий без код-ревью, это другое количество баллов, меньшее. И такие несложные примитивные метрики достаточно неплохо помогают. Настраиваем робота, настраиваем скрипты. Это все уже более-менее работает. Мы используем в нескольких репозиториях Zerocracy и получаем такую таблицу суммарную, которая показывает, какой разработчик на первом месте, какой на втором и почему. Это я вам рекомендую попробовать. Если есть у вас желание, напишите или добавьтесь в наш канал в Telegram Zerocracy, и там можно обсудить, как это сделать, пока это все бесплатно. Так, следующий вопрос. Я вас слушаю 2 года, вы меня подсадили на open source, я стал зависим от звезд на GitHub. Я тоже очень зависим от этих звезд. Мне кажется, что это куда более качественный механизм или инструмент оценки нашей работы, нас, программистов, чем мнение начальника или чем даже зарплата, которую вам платят. Потому что это более объективно. Потому что то, что вы делаете, если оно получает отклик от комьюнити, то куда более приятно это видеть. Вы понимаете, что это вы заслужили. Это случилось не потому, что вам хотят сделать приятно, не потому, что вас хотят удержать, например, на рабочем месте, и поэтому вам повышают зарплату, а потому что вы действительно принесли какой-то осмысленный value для всех остальных.
Так что будьте подсажены на эти звезды и получайте удовольствие. Я тоже регулярно, раз в неделю точно проверяю, сколько там звездочек мой проект получил, сколько меня людей фолловит. Для меня это ценные показатели. Не могу сказать, что я нацелен на них. Я давно уже не занимаюсь чем-то, что приносило бы звездочки. Хотя раньше я это делал активно. Я брал свой какой-то репозиторий, который хотел развивать, и шел на Stack Overflow, шел на Reddit, находил там нужные группы, пытался там рекламировать его, писал: ребята, пользуйтесь моим инструментом, но потом как-то надоело, немного сил на это не хватает. Но если вы стартуете, если у вас пока не так много еще этих звезд, то делайте это, конечно. Делайте все, что вы можете для того, чтобы комьюнити вам подарили эти звездочки, потому что эти звезды – это и есть value, оценка вашего вклада. Дальше вопрос. Почему у людей, вовлеченных в разработку софта, есть проблемы с личной гигиеной? Казалось бы, умные люди, но как так? Мы уже как-то обсуждали этот вопрос некоторое время назад. Это еще сейчас неплохо с этой самой гигиеной. Смотрели бы вы на программистов 20 лет назад, когда, заходя в комнату с программистами, это было равносильно спортзалу со штангистами. Знаете, как попадешь в спортзал, где штангу поднимают, там русским духом пахнет. Так и программисты. Я не знаю, почему так происходит, но мне это тоже не нравится. Я не думаю, что, знаете, как в этом какая-то шутка была, для того, чтобы быть хорошим дизайнером, не обязательно носить розовую футболку, 2 сережки в каждом ухе и красить волосы в синий цвет. Можно быть совершенно нормальным человеком, выглядеть нормально, как все остальные, и при этом быть хорошим дизайнером. Так и программистам. Не обязательно быть зачумленным, плохо пахнущим и кое-как одетым, и при этом быть хорошим программистом. Я так не считаю. Так что, окей, если нужно дать совет, то, ребята, все программисты, которые меня слушают, у вас же есть деньги для этого. И дезодорант купить, и зарядку сделать по утрам, и зубы почистить, и футболку менять ежедневно. Не раз в неделю стирать ее, а каждый день, каждое утро мы надеваем новую одежду. Мы не носим дважды одну и ту же рубашку. Если вы ее один раз надели с утра, то вечером вы ее кладете в стиральную машинку. Вы не вешаете ее обратно в шкаф. Вот такое простое правило, и оно обеспечит вам 100% всегда гигиену и приятный запах от вас. Простое правило. С утра мы надеваем, вечером кладем в стиральную машинку. Все. Не нужно думать дважды, не нужно нюхать эти вещи, не нужно пытаться определить, есть там запах, нет его. Очевидные вещи, но раз вы спрашиваете, я отвечаю. Дальше вопрос. Что скажешь про мессенджер с госуслугами Max? Я поставил этот мессенджер с госуслугами Max, и там нет каналов. И поскольку там нет каналов, то это никакой не конкурент Телеграму. Я не понимаю, как они его пытаются промоутить, если у них нет основной фичи, благодаря которой мы используем Telegram. Либо я ее не нашел, но я вроде бы поискал, настроил там свой аккаунт, но не получилось у меня. И второе, там нет никнеймов. Там только по телефону. Я свой телефон ввел, и теперь я должен по своему телефону, как в WhatsApp, приглашать туда людей. Но это тоже вторая фича Телеграма, которая делает его куда более привлекательным, чем WhatsApp. Я понимаю, что они хотят идентификацию. Это логично. Окей, они хотят, чтобы каждый человек был однажды там зарегистрирован. Но дайте нам никнеймы, чтобы я телефон свой не показывал всем, кто со мной разговаривает. Так что пока этих фич не будет, я думаю, что большого у него будущего нет. Но я уверен, что эти фичи появятся, и вот тогда, возможно, мы на него и перейдем. Но сделан он как копия Телеграма, что опять вызывает вопросы. Почему нужно было копировать Telegram, почему нельзя было сделать свой интерфейс? Интерфейс, который бы был новый, еще один после Телеграма и WhatsApp. Нет, они скопировали Telegram. Это не good. Дальше вопрос. Расскажите... я проскочил. Лекции по средам будут ли выложены потом? Да, обязательно. Все лекции, которые я читаю в университетах, я их записываю и потом выкладываю. Но некоторые лекции, некоторые даже курсы я читаю по 2-му или по 3-му разу. И выкладывать все лекции в полном объеме, все 80 минут. Но мне кажется, это излишне. Просто мусорить эфир. Я из них делаю сборные такие коллажи на 2-2,5 часа. И их выкладываю.
весь курс сжимаю в одно видео. Так будет интереснее и вам, и компактнее, и вы будете получать ту информацию, о которой еще я не говорил. Я же так или иначе повторяюсь, студенты приходят новые, мне приходится рассказывать то, что я в прошлом году рассказывал. Но зачем вам, зрителям YouTube-канала или ВК, слушать то же самое? Я вот сейчас думаю над созданием нового курса, кстати, который, мне кажется, мог бы быть интересным. Курс по автоматизированному тестированию. Я написал книгу Angry Tests о юнит и интеграционном тестировании. И кажется мне, что если эту книгу превратить в университетский курс и разложить на 20 лекций, допустим, и в каждой лекции рассказать о каких-то основных или интересных практиках тестирования, которых в этой книге больше 150, то думаю, что это будет студентам интересно. Вот я думаю сейчас о том, как этот курс делать или не делать, и в каком вузе его прочитать. Надеюсь, будет полезно всем нам. Дальше вопрос. Расскажите, почему вы решили попробовать NeoVim? Как именно AI вам помогает в работе? Вам ближе аутодополнение или Claude AI? Спрашиваю, как любитель баш и работы в терминале. NeoVim решил попробовать, потому что казалось мне, что если я использую Sublime текст, в котором я работаю уже, не знаю, лет 10, а до этого у меня был TextMate, и командную строку, то я какой-то недопрограммист, как будто бы я не использую современные инструменты. Всегда мне казалось, что нужно либо Emacs использовать, либо Vim, или VI, или NeoVim. И вот я решил, наконец, точнее, это моя вторая попытка. Я пытался пару лет назад, когда купил в то время новый Mac, но не пошло у меня. Я решил в этот раз уже серьезно к этому подойти. Поставил все, что мог поставить, прочитал все, что мог прочитать, даже настроил, дошел до момента, когда это все настроилось, и я стал уметь там делать то, что я раньше делал в командной строке плюс Sublime текст. Но, как я писал в телеграм-канале, я просто понял, что эта вся история не интегрируется с macOS. Это какая-то вещь в себе, это своя операционная система. И у нас даже в офисе мне такую шутку рассказали, что и Emacs это хорошая операционная система, которой не хватает хорошего текстового редактора. Что-то в этом есть. Точно так же NeoVim. Это своя среда, своя система, свой мир, из которого иногда, или точнее часто, приходится выходить в мир macOS. И там совершенно разные конвенции, совершенно разные принципы, например, просто копирование текста. И я решил не заниматься этой ерундой. Мне кажется, что это переход на это, вернее, удержание в голове двух конвенций, оно просто некомфортно для разработки будет. Моя скорость снизится. Хотя мне писали после этого в личку ребята некоторые и говорили, что нужно перевести весь macOS на те кейбайндинги, на те кнопки, по которым работает NeoVim, чтобы, грубо говоря, копирование текста и вставка текста делалось в macOS тоже теми же кнопками, что в NeoVim. Но это уже извращение, на мой взгляд. Я не понимаю, почему NeoVim не может быть так настроен, чтобы он полностью работал в тех же кнопках, что и macOS. Но это тоже не спасет ситуацию, потому что внутри этого NeoVim своя система окон, своя система переключения окон. И получается тройной уровень вложенности. На первом уровне у меня окно macOS, на втором уровне у меня окно внутри этого, вернее не так, на первом уровне у меня терминал. Окно терминала. iTerm 2 я использую, или просто терминал можно использовать. В нем открывается NeoVim. В NeoVim, точнее не так, в нем открывается свое субокно. В iTerm под окно. Этих подокон там несколько. Внутри этого подокна открывается NeoVim. В NeoVim открывается еще подокно. Тройной уровень вложенности мне слишком тяжело, кажется, для работы. В общем, я от этого ушел. Как именно AI помогает в работе? Я использую Claude Code каждый день, десятки раз. В основном он помогает мне в полировке кода. Сказать, что он помогает решать сложные задачи, нет, он их не помогает решать, он не справляется со сложными багами, дефектами, как его не пытался я заводить на это, он уходит очень часто в какие-то галлюцинации и только время мое тратит на то, чтобы объяснить ему, что нужно сделать. А для полировки кода, когда я уже написал все, что написал, когда оно уже работает, и дальше я ему говорю, пройдись по моему коду, исправь орфографические ошибки, опечатки,
сделать так, чтобы английский текст звучал правильно. Он идеально справляется с этим. AI как работает? Он же, хоть нам и кажется, что это искусственный интеллект, но он, глядя на то, что перед ним, и глядя на то, чему его обучали до этого, он пытается из этой композиции сделать максимально нормальную форму. Он пытается сделать так, чтобы ничего не торчало в стороны. Если вы ему даете текст на английском языке или, например, на Java, и в этом тексте есть в каких-то местах вещи, которые отклоняются от нормальной формы, то он пытается их привести в норму. Но поскольку это все происходит в многомерном пространстве, в миллиардмерном пространстве, у него огромное количество этих нейронов и параметров, то нам кажется, что он думает, нам кажется, что он размышляет. И не просто примитивно берет и одно слово заменяет на другое, а он целые тексты пишет вокруг этого, объясняет нам, почему он это делает. Но все эти процессы, которые происходят, это просто его попытка дополнительными текстами привести ситуацию в норму. Точнее, снизить у нее уровень ненормальности. Я так это вижу, так чувствую. Я не специалист по нейросетям, но ощущение и мое видение этой конструкции таково. И когда он это делает с существующим кодом, который уже написал программист, у него это хорошо получается. Но когда ему дают картину, которую он и не видел, и которую и программист толком не понимает, какой-то дефект, который сложный, то он попадает в зону, где нет нормы для него. Он не знает, как это в нормальном виде должно выглядеть. И он начинает фантазировать. И тут уже, конечно, он вываливается из нормальной картины мира, своего мира. И дальше непредсказуемые совершенно выводы у него, которые только мешают. Он вместо помощи начинает помеху создавать. Ну вот так. Следующий вопрос. С чем или над чем разработчику нельзя шутить? Ну и вопрос. Ну, я думаю, что максимально серьезно нужно относиться к наверное, к выбору проекта, над которым вы работаете. Такой очень скучный ответ на ваш очень прикольный вопрос. С этим, наверное, шутить нельзя. Если вы легкомысленно отнесетесь к тому, на что вам потратить следующие пару лет жизни, то вы будете разочарованы в итоге стратегически через 10-20 лет, глядя назад и понимая, что вы потратили свое время. Нельзя шутить с тем, как вы тратите время. Причем, чем вы моложе, тем вам кажется, что это менее важным, этот вопрос. Вы думаете, что можно с этим шутить? Ну, я год с этим поработаю, 2 года там потрачу. Здесь мне прикольно в этом офисе. Здесь мне весело. Здесь ребята интересные в этой компании. Здесь мне нравится. Здесь я получаю удовольствие. А здесь мне зарплату хорошую предложили. Поэтому почему нет? Я себе машину куплю через пару лет. Классно. И вы вот этим вот, будучи ведомы своей легкомысленностью, своей игривостью по отношению к жизни своей, вы в итоге придете к очень жалкой ситуации для себя. И чем вы более в себе уверены, чем вы более талантливы, чем вы более умны, чем вы более стабильны психологически, тем чаще вы будете шутить над собой таким образом. Вы будете думать, что вас судьба вывезет в любом случае, потому что вы способны на многое, и у вас большой потенциал. Люди, которые не одарены природой, у которых не так много талантов, они более трусливые, они более серьезные, они меньше шутят над собой, над своей судьбой. И у них получается в итоге больше. Они плывут по течению, они идут за системой, они следуют правилам. И они не рискуют. Вот вам мой совет, если вы молодой человек, не рискуйте, выберите что-то, в общем, внимательно относитесь к выбору. Я даже не знаю, как выбрать правильно, тут я, может быть, не подскажу, но с этим шутить я бы не стал.
Точнее, я шутил, вот так, но не стал бы, будучи помоложе. Мое мнение про Laravel, я не знаю Laravel, вы меня уже спрашивали, не вы, а кто-то спрашивал, я от PHP ушел 15 лет назад. Поделитесь секретами своей продуктивности. Часто спрашиваете вы, этот вопрос задаете. Секрета никакого нет, просто мне нравится то, что я делаю. Если вам нравится то, что вы делаете, у вас будет высокая продуктивность. А если вы попадаете в зону, где вам не нравится то, что вы делаете, и нужно это делать через силу, то у вас начинает падать продуктивность. Вот и все. Ну и вторая составляющая продуктивности – это наличие обратной связи от тех, для кого вы это делаете. И тут можно вернуться к вопросу о звездочках на гитхабе. Очень часто в компаниях, где вы работаете, вам будут давать либо неверную, либо искаженную, либо заведомо бракованную обратную связь. И вы будете, ориентируясь на нее, терять продуктивность. Ваш босс будет вас недооценивать, ваши коллеги будут давать вам неинтересные задачи, вас будут премировать за те вещи, которые вы не совершали. Как часто бывает в компаниях, особенно в крупных компаниях, когда вам дают приз, но вы не знаете за что. И это совершенно демотивирует и снижает продуктивность. Вам нужно найти какой-то индикатор продуктивности, который вы будете уважать, которому вы будете доверять. И GitHub звездочки – это один из лучших показателей вашей продуктивности. Вот это, наверное, секрет продуктивности. Так, дальше вопрос. В стартапе 0 из 0 в 1, zero to one, я так понимаю, то есть на нулевом цикле стартап. Топы это топ-менеджмент, ставят противоречивые требования и сроки. Все стрессуют, валят друг на друга и матерятся на встречах. Так называемый смертельный марш. Твое мнение и опыт про это, советы. Ну, какие тут, да, опыт у меня есть таких смертельных маршей, и тут ничего не посоветуешь, потому что это, я думаю, что это правильная ситуация для стартапов. Это же группа в режиме выживания. Сегодня-завтра этого стартапа не будет. Эти стартапы обычно находятся на грани банкротства. Практически всегда. И каждый митинг для них может стать последним. Они что-то обсуждают, им что-то нравится, не нравится, но все эти разговоры, все, что они делают, подчинено одной цели – где взять деньги, как эти деньги добыть. Это все, что их интересует. Они могут вам рассказывать про технологии, принимать разные технические решения, но если вы копнете чуть глубже, то вы увидите, что за каждым вопросом, за каждым требованием, которые противоречивые, стоит только одно – где взять деньги. Они нищие, они бедные. Даже если у них есть инвестиции стартовые, то у них тут же возникает вопрос после получения инвестиций, где взять следующие инвестиции. Потому что эти уже распределены, на эти уже сидят такие вот, как вы и как мы, программисты, которые уже приготовились съесть эти деньги и ничего не сделать. Ну, как все программисты делают. Деньги берем, а результат не даем. И, конечно, идет война между требованием сделать результат и отсутствием денег. Что вам в этой области делать? Но если вы программист, то выжимайте из этого максимум для себя и пытайтесь получить какие-то value какие-то стейки, какие-то опции, опционы, акции этого стартапа в случае, если он выживет. Но понимайте, что вероятность этого очень невысока. Скорее всего, он не выживет. Скорее всего, стартап погибнет. И думайте просто о том, что будет, когда вы из него выйдете, когда вас оттуда выкинут. Обстоятельства, не люди, а ситуация так сложится, что деньги кончатся. Что вы будете делать дальше? Пытайтесь в этих военных условиях для себя что-то получить, потому что вы не получите там ничего, кроме этого. Вы не получите там опыта хорошей разработки, вы не получите там хорошие отношения с коллегами, вы не получите там строчку в резюме. Этого всего не будет. Это просто мусорный ящик со случайно собранными людьми и случайно попавшими к ним деньгами. Это цыгане фактически, которые пытаются из тяжелой такой ситуации вырваться и стать успешными, стать Фейсбуком. И у кого-то из них получается. Вот предположите, что у вас получится, поэтому думайте, будет ли у вас опционы в этом Фейсбуке на выходе. Если не будет, то сидите, ищите себе работу новую. Вот и все. Терпите эти марши, но понимайте, что вам нужно выходить. Дальше. Можно ли считать аутстаферов
штрейкбрехерами. Для тех, кто не в курсе, штрейкбрехеры – это те, которые мешают проведению забастовок. Когда забастовка организуется, весь коллектив не выходит на работу, а один человек выходит и продолжает работать. И его, конечно, те, кто не вышел на работу, они его за это хейтят и пытаются наказать. Ну и вопрос, можно ли аутстаферов считать штрейкбрехерами. Почему, я немного не понимаю. Аутстаферы, еще раз расшифрую второе слово, это те, которые находятся за границами компании, например, в другой компании, и принимают на себя работу из первой компании на условиях продажи рабочего времени. Хотя это даже, мне говорили, вроде бы запрещено законодательством, например, в России. Продажа времени рабочего запрещена, и можно продавать только услуги. Но тут я не специалист. Кажется мне, что это очень популярная модель работы, и, наверное, весь индийский IT-аутсорс работает по формату аутстаффинга, потому что это единственный разумный формат для аутсорса. Когда вы организуете свою аутсорсинговую компанию, нанимаете 20 программистов и хотите, чтобы эта компания выжила как стартап, то вам нужно этих 20 программистов обеспечить зарплатой. Это главный ваш вопрос. Вам не нужно, чтобы они хорошо программировали. Вам не нужно, чтобы они профессионально развивались. Вам не нужно, чтобы они были довольны. Это просто 20 рабов, которые вы продаете каким-то образом на внешний рынок. И их нужно просто кормить. И как их кормить? Конечно же, удобнее всего, если вы продадите просто рабочее время. Вы найдете заказчика, заказчик вам заплатит за 20 месяца человек или человека месяцев и пообещает платить целый год в таком формате. Каждый месяц присылая вам зарплату для этих 20 человек плюс вашу маржу. На 2 умножите их зарплату, и он вам будет присылать. Вы на эту дельту будете покупать офис, пончики, плюшки, чтобы они не уволились, потому что если кто-то уволится, то заказчик будет недоволен. И вам нужно будет просто делать так, чтобы эти вот 20 рабов не бунтовали на судне и из своих, вот, почему это называется галерами, вот, не срывали свои цепи, а продолжали грести. Куда эта лодка плывет, быстро ли она плывет, качественно ли она плывет, это вас вообще не интересует. Вы просто должны кормить рабов. Почему называть этих аутстаферов штрейкбрекерами, я немного не понял. Раскройте вопрос. Пока я вам просто рассказал мое отношение к аутстафу, оно такое, не совсем положительное, потому что я понимаю, что это сильно бьет по качеству такой формат работы. Потому что все эти люди будут, и люди, и менеджмент над ними, и владельцы этих галер, они все будут делать все возможное для того, чтобы просто затянуть работу. Для того, чтобы делать максимально долго то, что можно сделать быстрее. Никто там не будет стремиться к тому, чтобы качество налаживать, потому что и проекты часто меняются. Никто их не спрашивает, этих 20 рабов, о том, что они хотят делать, какую они видят перспективу этого продукта, что им кажется правильным в плане продуктового развития. Это все вопросы за рамками такого сотрудничества. Я сам таким занимался и помню, как это не приносит никакого удовлетворения. И сам ты, как будучи владельцем этой галеры, ты тоже никак тебе это не возбуждает, не вдохновляет. Потому что ты видишь, что ты не software developer, у тебя не софтверная компания, у тебя не айтишный стартап, у тебя просто бараки для иммигрантов. Вот как-то так. Это то же самое. Ты можешь точно так же строителей привезти из соседней страны, разместить их в бараках и продавать их время. Вот все. Тебе скажут, нам больше не нужны каменщики, нам нужны водители бульдозеров. Ты скажешь, окей, этих каменщиков отправляем обратно на их родину и привозим тех, кто умеет бульдозеры возить. Все. Ты ни в укладке камня ничего не понимал, ни в бульдозерах. Ты просто такой барыга людьми, который перепродает человеческое время. Это нас это не должно привлекать. Дальше вопрос. Используешь ли MCP-сервера на ежедневной основе в работе в своих проектах? Пока, к сожалению, нет. Я попытался немного эти MCP-сервера поподключать к Cloud-коду, но такое ощущение, что как-то это не сильно помогает. Я пока не вижу насущной проблемы, которую бы я не мог решить с помощью просто Cloud-кода.
Я ему говорю, исправь мой код, и он его исправляет. И как будто бы я не понимаю, чего ему не хватает. Ему всего хватает. Как-то, мне кажется, пока сыровата эта тема, так что нет, не использую. Дальше. Знаете ли вы Андрея Столярова? Суть вопроса в том, что у него в книге написано, что программирование как концепция надо изучать с Паскаля, потом ассемблер, потом C и C++. Стоит ли оно того? Я слышал, да, о таком авторе, но, к сожалению, книгу не читал. Почему Паскаль, потом ассемблер, потом C, я не уверен, что это правильная дорожка, но она похожа на то, что происходило со мной. Я примерно так и двигался, может быть, он просто, видимо, моего примерно поколения, возраста, и рекомендует то, что с ним сработало. Я тоже изучал сначала Паскаль, потом ассемблер, вот как здесь написано в этой очередности. А потом после C++ Java. Я не думаю, что так нужно учить молодежь, особенно сейчас. Я не думаю, что сейчас кому-то ассемблер вообще нужен и C++ кому-то нужен. Сейчас нужны языки даже уже не Python, даже уже не Java, даже не JavaScript, потому что те студенты, которые сейчас учатся на первом-втором курсе, они через 5-10 лет окажутся, собственно, в сердце или в центре индустрии. И в тот момент уже не будет Python и конечно же, Паскаля и даже Java. Это будет что-то другое, что-то более высокого уровня. Это будут не языки программирования, а это будут инструменты дизайна. Ну, можно сказать no-code, но я не очень люблю эту, даже не аббревиатуру, этот термин. Мне кажется, он такой очень размытый и ничего толком не описывающий. Но что-то такое будет. Это будут дизайнеры, а не программеры low-level. И никому, конечно, C будет не нужен, кроме нескольких тысяч человек по всему миру, которые будут продолжать программировать на низком уровне. Зачем их учить этому ассемблеру, не очень понятно. Дальше вопрос. Какие отношения с ведущими подкаста «Радио Ти»? Они периодически упоминают вас и ваши тезисы, обычно в негативной коннотации. Да никаких. Я был как-то на этом подкасте много лет назад. Однажды меня пригласили, я там поучаствовал, и все, мы больше никак не пересекались. Поэтому я не знаю. Ну, в негативной коннотации я не против, чтобы меня упоминали, особенно если тезисы упоминают. Мне не нравится, когда людей упоминают в негативной коннотации, потому что это говорит лишь о том, что у вас нет возможности критиковать их мысли. То ли у вас не хватает для этого знаний, то ли у вас не хватает аргументов, то ли вы плохо разбираетесь в том, что вы критикуете. И тогда вы начинаете критиковать конкретно личность человека. И говорите, понимаете, как это делается. И это, конечно, не вызывает никакого у меня ни уважения, ни интереса. А вот если критикуют мои тезисы, то это супер интересно. Особенно если их критикуют живо, ярко, агрессивно, с хейтом максимальным. Это супер интересно, потому что тогда мы имеем возможность улучшить мои тезисы. Я сам начинаю читать то, что мне пишут, и задумываться, и начинаю работать над собой. Это классно, если критикуют тезисы. У меня был один случай, буквально расскажу вам, пару недель назад. Вышло мое интервью по поводу объектно-ориентированного программирования у Кирилла на подкасте, и написал мне программист. Я не знал его раньше, он написал мне в личку и говорит, я посмотрел подкаст у Кирилла, где ты рассказываешь про объектно-ориентированное программирование. Я считаю, что ты не разбираешься в объектно-ориентированном программировании. Он мне прямо так в Telegram написал, довольно резко. Ты, значит, безграмотен, ты не понимаешь, как устроено это, ты не отличаешь это от этого, ты не понимаешь, в чем разница между инкапсуляцией и information хайдингом, хотя это фундаментально разные вещи, по его мнению, и так далее. Он перечислил мне ряд моментов, по которым я, значит, безграмотен. И говорит, значит, я хочу записать с тобой видео, где покажу точнее в нашем диалоге, что ты ни в чем не разбираешься. Я спрашиваю, а как это поможет зрителю-то? То есть с каким конкретно тезисом моим хочется спорить? Что я такого говорю, не разбираясь в объектно-ориентированном программировании, что люди, значит, слушая это, становятся хуже, как программисты? И ответа не было. То есть он просто считает, что нужно меня, значит, опозорить любыми способами. У него личная появилась неприязнь.
Вместо того, чтобы написать мне: слушай, ты вот говорил, что вот это вот так работает. Так вот, я считаю, что так не работает. Я тебе докажу. А еще что интересно, я ему сказал, задал сначала такой вопрос: а ты мог бы показать тот код, который ты пишешь? Ну, поскольку ты-то компетентен, более компетентен, чем я, судя по твоему старту нашего общения. Покажи мне тот код, который ты пишешь, будучи более компетентным. Я взгляну, и если я там увижу, что этот код действительно лучше выглядит, чем то, что я считаю правильным, то, конечно, я с удовольствием готов послушать. Он не смог показать мне такой код. Он просто сказал: я опытный программист, и, в общем, не задавай мне таких вопросов. То есть это был конфликт личностей. Это совершенно бестолковый конфликт. Он считал, что он суперэксперт, а я менее эксперт. И давайте мы схлестнемся и начнем друг друга обзывать, и начнем выяснять, кто из нас круче эксперт, как дети в 4 классе. Ну, зачем эти споры? Есть какие-то тезисы, которые я опубликовал. Вы с этими тезисами не согласны. Супер, напишите свою статью и расскажите, как я ошибаюсь. В этом тезисе, в этом или в этом. Но все с удовольствием почитают. Ну, это я к подкасту. Я надеюсь, что они критикуют именно тезисы мои. И тогда это класс. Я полностью поддерживаю, и молодцы, что это делают. Значит, у них есть что сказать. Они хорошие программисты, и опытные, не первый год в индустрии. Так, дальше. Пожалуйста, посоветуйте материалы для понимания фи или лямбда калкулус и связи с языками программирования и металогикой. Вы приходите в наш телеграм-канал, который называется EOLang, и там опубликуйте этот вопрос, и мы вам массу материалов предоставим, вы все сможете изучить. Потому что сейчас в таком формате я, конечно, ничего не смогу сделать. Дальше вопрос. Как вы считаете, Александр задает, зачем люди занимаются скамом? Это же абсолютно деструктивный род деятельности. Неужели нет более моральных альтернатив? Ну, вы так спрашиваете, зачем обманом занимаются? Ну, думаю, что это происходит от невозможности реализовать себя в тех границах, которые общество человеку нарисовало. Я слушал интервью Стива Джобса, по-моему, говорил об этом как-то на одном из наших стримов. И он там сказал такую фразу, интересную, она мне запомнилась. Он сказал: меня в молодости компьютеры удержали от тюрьмы. Стив Джобс. И в этом много смысла в этой фразе. Молодые люди, наполненные энергией, амбициями, энтузиазмом, волей к победе, они не хотят идти на завод и работать там столяром и ждать, когда он станет прорабом через 10 лет. Они не хотят идти программистом на галеры и сидеть кодить на Python молча, тихо, год за годом, ожидая повышения зарплаты на 10% раз в год. Они хотят успеха, они хотят быть Стивом Джобсом. И куда дорога-то? Как это сделать? В обществе, в капиталистическом, по крайней мере, мы тут опять про политику пару слов скажем, нет такого пути. Нет понятных социальных лифтов. Непонятно, как стать очень успешным, богатым и признанным в обществе. Ну, нет этой дороги. Есть дорога в стартапы. Но стартап — это огромный риск. И разница между стартапом и скамом, она очень незначительная. Любой стартап так или иначе связан с каким-то мошенничеством. Вы как-то будете мошенничать. Просто вопрос в том, как. Ну, вы, может быть, не будете у старушек деньги забирать в подъезде. И вы, может быть, не будете там поддельные продавать, не знаю, какие-нибудь продукты на электронных магазинах. То есть таким мошенничеством вы не будете заниматься. Но как-то вы мошенничать будете. Вы будете обманывать своих инвесторов, рассказывая им, что у вас готов продукт, но он еще не готов. Чем это вам не скам? У вас тоже совесть будет нечиста. Вы будете обманывать своих программистов, обещая им зарплату в течение 3 следующих лет, зная, что у вас нет денег и на ближайшие 6 месяцев. Вы будете обманывать своих пользователей, которые будут заходить и платить за ваш продукт. А в продукте дефекты, баги, и вы знаете об этом. Но все равно принимаете от них платежи, все равно продолжаете работать. Так или иначе, эта деятельность связана с обманом. Что не связано с обманом, это идти на галеры, кодить на дядю и получать свою зарплату. Но энергичный молодой мозг не хочет так. Он хочет успеха, как Стив Джобс. И куда ему идти? Ну, тюрьма, вот следующий, криминал. Идти в криминал. Понимаете?
не дает общество гарантированного пути, по которому может личность взобраться на вершины успеха за разумное время. Не за 50 лет, а за 10 лет. Если, допустим, молодой человек, он полон энергии, полон талантов, дайте ему эту дорожку, покажите, как он по ней пройдет. Но все эти места заняты. Ну, потому что капитализм у нас, потому что он рождается нищим, он рождается никем. А рядом с ним люди, которые рождаются уже миллионерами, уже миллиардерами. Все места заняты. Вы рождаетесь в тесноте. Вокруг вас уже все занято. Ну и дальше как воевать? Ну, скам, например. Тут даже не столько про мораль. Люди закрывают глаза на эти моральные ограничения, если они хотят добиться успеха. Ну, тот же Стив Джобс. Я думаю, что он, создавая свой Apple и создавая свои проекты, вы знаете, через какое количество он прошел скама? Как часто нужно было обманывать? Ну, иначе не будет. Не стройте иллюзий. У вас не получится стать богатым и успешным в мире бизнеса, в мире капитализма, если вы не будете мошенником в той или иной степени. И чем больше эта степень, чем на большую степень нечестного поведения вы готовы пойти, тем больше успех вас ждет. Ну и тем ближе тюрьма. Опять же, как сказал Стив Джобс. Что там с киноэкспериментами, меня спрашивают. Я немного притормозил с экспериментами, потому что прочитал несколько книг о сценарном искусстве, так достаточно много литературы изучил и понял, что это целая наука и нужно немного подготовиться. Я вот занимаюсь самообразованием пока, так что я не забросил, но вернусь к этому чуть большим профессионалом, так скажем, хотя мне до профессионала очень далеко. Так, спрашивают нестандартный вопрос. Тормозят ли у меня браузеры на базовом Chromium при прокрутке страниц на macOS? Вообще ничего не тормозит. macOS работает идеально. У меня два компьютера, Windows и macOS. Я вам уже об этом рассказывал. Windows — это какой-то кошмар. Это действительно слово тормозит. И иногда слово зависает еще подходит. При том, что это оба компьютера новые. Они оба, им 2 года максимум. И на том компьютере современное железо. Но Windows — это... Я не понимаю, как люди работают на Windows. Всерьез. Я на Твиттере видел какой-то пост недавно, пару недель назад, и там программист написал, что если у вас Windows компьютер, вы не можете быть программистом. Я полностью поддерживаю это мнение. Если вы работаете на виндах, вы не можете быть программистом, которому нравится то, что он делает. Вы просто работаете постоянно со сломанным рубанком, с тупым ножом, с тупой сломанной отверткой и молотком, с которого слетает постоянно металлическая часть отделяется от деревянной. Вот это вы. И у вас это постоянно все в руках ломается, падает, и вы должны этими инструментами сделать стул. Конечно, вы будете ненавидеть свою работу. Вы будете идти на нее, как на Голгофу. Каждое утро думая, да зачем я этим занимаюсь? Как мне закончить этим заниматься? На Маке это совершенно другой опыт. Вы каждый раз, открывая компьютер, вы получаете удовольствие. Все быстро работает, все скроллится, все мгновенно. Реакция на вашу каждую кнопку, она мгновенная. Есть недостатки на Маке, да, но это недостатки, которые несравнимы с тем, что происходит на виндах. Несравнимы. У меня тоже Mac последние пару лет, он работает куда хуже, чем Маки времен Стива Джобса. Сильно упало качество, да. Спасибо Тиму Куку и его команде. Об этом можно отдельно говорить. Но винды и Mac — это небо и земля. Просто, если вы слушаете мои советы, то вот вам совет. Если вы хотите быть программистом, переходите на Mac. Купите, пускай бэушный Mac. Купите, они есть дешевые. Вы можете купить 5-летний Mac за 70 тысяч, за 60 тысяч, за 50 тысяч. Накопите на это, но перейдите с виндов. Забудьте про винды навсегда. Это болото. Это вы себя унижаете этим. Этой операционной системой. Дальше вопрос. Можете, пожалуйста, порекомендовать места в России, где можно заняться ресерчем в области разработки баз данных? Я слышал, в Huawei есть такой отдел. Что можете о нем сказать? Да, в Huawei есть группа, которая в российском Huawei, которая занимается базами данных, и вы можете попасть в эту группу, если пройдете собеседование и вас возьмут. Но не думайте, что вы будете заниматься ресерчем, потому что вам
поручат заниматься ресерчем. Я думаю, что ресерч – это во многом внутреннее состояние человека, его желание этим заниматься. Снаружи, даже в такой прекрасной и ресерч-ориентированной компании, как Huawei, все равно из вас будут пытаться сделать кодера. Даже в ресерч-подразделении. Если вы сами не будете двигаться в направлении новизны, инновативности и формализации ваших инноваций, то на вас будут стараться взгромоздиться те, которым нужен просто кодер, который пишет Java-код и отдает кому-то, и кому-то этот Java-код дает возможность получить прибавку к жалованию. И вы будете ресурсом, который используют, чтобы заработать большую зарплату. Вот и все. Это вас будет ждать. Вы должны идти в компанию, будь то Huawei, или Яндекс, или Сбер, или Т-банк, какую угодно компанию, айтишные компании перечисляю. Попадите туда, в их подразделение, какое бы оно ни было, и изнутри делайте ресерч. Делайте то, что вам говорят, кодируйте, будьте кодинг-ресурсом, будьте программистом за еду, но при этом пытайтесь ваши решения, ваши внедрения, ваш код преобразовывать в какую-то научную форму. Статьи писать. Это, проще говоря, писать статьи. Вы должны сами хотеть писать научные статьи. Вам их не заставят писать. Это супер редкая ситуация, когда сверху от вас будут требовать: пишите статьи, и только это, делайте только это. Вам могут это сказать, что, вы знаете, нам важно, чтобы были и статьи, и чтобы важный был и программный код. 50-50. Вот такую вот декларацию намерений могут озвучить. Но если вы не напишете первую статью, если вы сами не двинетесь в этот первую часть активности, то сразу быстро все поймут, что этот человек никакие статьи не пишет, поэтому давайте его загрузим на 100% кодированием. Все. И вы уже не выберетесь из-под этого бремени кодинга. У вас появится бэклог, вам напишут список задач, сидите и кодируйте. Какие статьи? Вы должны сами показать, что вы можете их написать, что вы хотите это делать, что у вас это получается. Пишите пока, может быть, на архив, публикуйте на архиве, публикуйте на третьестепенных конференциях, но пишите и публикуйте. И тогда на вас начнут смотреть и думать: окей, слушайте, у него вроде бы получаются какие-то статьи, давайте его немного оставим в покое и не будем на него наваливать тикеты, которые он должен резолвить. Баг-репорты и все остальное. И это в любой компании. Так, давайте посмотрим, что у нас есть на ВК. Там тоже вопросы наверняка. Если мы там стримим вообще. Да, там тоже есть вопросы. Вопрос: вы позовете Владимира Хорикова на интервью? Да, мы с ним поговорили вчера и договорились, что запишем интервью ближе к концу лета. Он не против, и это здорово. Мне нравится его книга, я ее использовал при написании своей книги. Будет интересно послушать его мнение о тестировании. Дальше. Как правильно в ООП-стиле реализовать перевод интерфейса на разные языки? Интерфейса программы. Вопрос сложный и серьезный. Я думаю, что нужно сначала попытаться вынести все сообщения, которые показываются на экране, в отдельный файл. Это может быть выглядеть не очень красиво, потому что это будет странный файл, в нем будут какие-то бесконтекстные блоки текста, там одна фраза, там другая фраза. Но нужно подумать, как сделать так, чтобы этот файл был максимально читаемым, максимально контекстно наполненным, чтобы вы могли понимать семантику этих сообщений. Не просто текст, в котором будет, например, фраза, например, "This file cannot be downloaded". Что это значит? Какой файл? Как это перевести на русский язык? Это будет сложно, это будет калька с английского, и она будет искажать смысл того, что происходит. Вам нужно как-то написать что-то там такое в сопровождении, может быть, описать рядом что-то, чтобы был понятен контекст. И потом дальше этот файл переводить. Я бы сделал так. И пытаться этому файлу сделать разные языковые дубликаты. Но это я не эксперт в таких вопросах. Я так делал просто. Я вам рассказал, как я делал в одной из своих веб-систем.
Дальше Антон спрашивает, согласны ли вы, что нынешнее состояние разработки ПО мало похоже на промышленную, конструкторскую или научную деятельность, построено на примитивных правилах, и разработчики, тестировщики и аналитики являются по сути ремесленниками? Я 100% с этим согласен, и меня очень возмущает, когда эти вот разработчики, тестировщики и аналитики пытаются сказать, что они не ремесленники, что они творцы, что они исследователи, что они девелоперы, что они изобретатели, что они очень тонкие натуры, и нельзя их заставлять писать как минимум 1000 строк в неделю. Потому что как можно измерить работу творца? Но я не считаю, что мы творцы, я считаю, что мы на 95% обычные ремесленники. Мы повторяем то, что уже сделали до нас, причем делаем это как водопроводчики ремонтируют трубы в туалете. 158-я труба, он приходит, он ее ремонтирует. Действительно, ему нужно каждый раз под каждую трубу принимать определенные решения. Он, конечно, не робот, он не действует одинаково, он не ремонтирует каждый унитаз совершенно по одному сценарию. Но нельзя назвать водопроводчика исследователем. Это не R&D работа. Здесь нет R&D. Он просто действует по налаженной схеме, зная, какие будут подводные камни, зная, где как этот Spring Framework настроить, где какой шаблон подставить, где какой контроллер добавить. Он, безусловно, в этом разбирается. Но никакой разницы между Spring-кодером и водопроводчиком, ремонтирующим туалеты, я не вижу. К сожалению, это так. Вы совершенно правы, Антон. Тут мы с вами на одной стороне баррикад. Дальше вопрос Евгений. Как решиться на переход в другую компанию, когда уже под 40, семья, дети, ипотека? Опыт среднего разработчика. А какая вам разница, в какой вы компании при этой ситуации, да и в любой ситуации? У вас же есть трудовой договор, вы находитесь в России. В России пожизненный трудовой найм. Вас никто уволить не может без каких-то суперсерьезных причин. Но одна компания вам предлагает трудовой договор на таких условиях. Другая компания дает другие условия. Наверное, лучше, если вы перейти хотите. Подписывайте договор и переходите. Просто поменяйте здание, в которое вы ходите. И коллектив другой будет. В чем разница? Это же не американская ситуация, где могут человека уволить в течение суток, не объясняя почему, и даже не выплачивая никаких выходных пособий. Так работает американский рынок. Там нет никаких социальных гарантий. Не защищен вообще никак employee. Там может быть какая-то защита в контракте, если она прописана, если при найме ему говорили, что при увольнении он получит такие-то компенсации, да, это все возможно. Но это если компания это прописала. Но если она это не прописала, если у него стандартный договор, то вот он отработал неделю, ему сообщили пускай за 2 недели заранее сообщили, как при аренде квартиры. Арендовали этого разработчика на 3 месяца. Он поработал, через 3 месяца ему сказали, больше ты нам не нужен, вот тебе за 2 месяца, за 2 недели еще небольшая компенсация. Но у нас-то не так в России, у нас же это невозможно. Вас же будут кормить, пока вы, я не знаю, что-то такое страшное не сделаете, что прям уголовное дело на вас можно будет заводить, тогда вас будут пытаться увольнять. Так что переходите и не напрягайтесь. Дальше. Стоит ли верить в то, что мой проект будет успешен и будет кормить меня и мою семью? Или лучше искать более теплые места работы? Я думаю, что лучше одновременно. Я думаю, что лучше, чтобы у вас был проект и при этом было какое-то теплое место работы. Пока у вас нет в вашем проекте 100% уверенности, а эта уверенность получится тогда и появится, когда у вас в проекте возникнут инвесторы. Когда в ваш стартап зайдет, как сейчас говорят, инвестор, то он уже не даст этому стартапу утонуть, потому что его вовлеченность в этот бизнес будет куда более крупной и куда более ответственной, чем ваша вовлеченность. Стартапера, который может бросить в любой момент и плюнуть на это и сказать, а что я потерял? Я позанимался этим пару лет и надоело. А инвестор не такой. Вот когда у вас будет один, а лучше серия инвесторов, в этот момент вы можете сказать, окей, мне больше работа на дядю не нужна, я буду заниматься только стартапом. До этого я бы не рекомендовал уходить из full-time employment. Так, спрашивает Владимир, почему нужно переходить на Mac, а не на Linux? Потому что у макбуков еще и очень приятное железо, по ощущениям. Есть тоже неплохое железо, например, у Huawei.
Если вы возьмете компьютер Huawei и на него поставите Linux, у вас получится неплохая комбинация. Но все равно Linux, какой бы он ни был, та же Ubuntu, она все равно ниже по качеству, чем macOS. Потому что она не так интегрирована с всеми бизнес-задачами, которые вы хотите там решать. Вы же не только кодить будете на компьютере, вы будете еще и смотреть фотографии, вы будете еще и общаться по e-mail, вы будете еще и фильмы смотреть, вы будете скачивать эти фильмы, вы будете отсылать куда-то на Яндекс.Диск свой контент. И вся эта интеграция с внешними ресурсами и внутри компьютера, интеграция с приложениями, она вся в Linux немного корявая, пока еще так. И это уже давно, с самого появления у этих таких интерактивных Linux, она никогда не будет такая, как в macOS, потому что она из разных состоит. Если вы, конечно, такой увлеченный разработчик и готовы потратить время на то, чтобы все подстроить и настроить под себя, то действуйте. Но я бы лучше купил macOS, поскольку это не ваша основная задача. Ваша основная задача — это кодить. Вы должны получать удовольствие от написания кода. Этим занимайтесь. А настраивать окошки, настраивать этот NeoVim, например, еще раз к нему вернемся, настраивать всю эту среду, тратить на это время, усилия, мне кажется, это излишне, чисто мне. Вот у меня такое. Я хочу купить комп, открыть его, нажать одну кнопку, у меня открывается окно, которое уже нарисовано так, как я хочу. Оно в красивом стиле, оно уже продумано дизайнерами. Оно двигается по экрану так, как они продумали. Все, мне нужно только начать кодить, начать вводить свой текст в командную строку, и ничто меня не должно отвлекать. Вот как будто бы Linux — это такая штука, которая будет отвлекать вас от основного занятия. Так, последний вопрос на ВК. Холиварю с группой о том, что документирование кода, писать аннотации и так далее к полям и методам — это хорошо. Но мне говорят, что это усложняет чтение кода. Мол, не нужно подписывать то, что и так очевидно. Хотя я считаю, что очевидно для одного, не очевидно для другого. Не говоря уже про порядок кода. Ну, я думаю, что качество кода — это в первую очередь единообразие. В первую очередь единообразие. Это что значит? Когда я открываю ваш код, я должен думать, что это мой код. Вот это залог успеха работы в команде, которая заботится о качестве кода. Любой файл, написанный на Java, на Ruby, на чем угодно, я открываю, и мне кажется, что это мое, я это написал. А если вы пишете с аннотациями, а ваш коллега пишет без аннотаций, то каждый раз, открывая файл, у вас будет такой момент, когда вы вздрагиваете, вы думаете, немножко не то, как будто бы это не похоже на то, что я бы написал. И вы, если вы беспокоитесь о качестве, вы начнете доделывать за ними, вы начнете форматировать, сюда пробел добавить, здесь немножко подвинуть, здесь не так стоят поля, здесь можно было бы отформатировать по-другому. На это будет уходить ваша когнитивная энергия, вы будете тратить свои силы, свое время, а главное свои эмоции. Вы будете раздражаться от того, что вы видите. Это будет создавать ощущение, что вы пришли в мастерскую, а там инструменты лежат в другом порядке. И вы сначала их разложите в нужном порядке, а потом выходите из мастерской, приходите на следующее утро, а они опять в другом порядке лежат. И так каждый день. Вам будет нравиться ходить в такую мастерскую? Будет нравиться работать в таких условиях? Нет. Вы скажете: слушайте, ребята, ну давайте договоримся, что вы после того, как попользовались моими инструментами, все раскладываете ровно так же, как я оставил. Это вот про качество кода. Так, давайте дальше. У нас еще пару минут осталось. У нас не осталось, к сожалению, времени для философии. Точнее, мы не выделили никакой вопрос, который можно было бы назвать философским. Так, ну давайте я пройдусь так по диагонали, посмотрю, может быть, что-то интересное есть. Может быть, что-то будет философское. Ну вот спрашивают, как вам работа над бакалаврскими дипломами в этом году. У меня по-прежнему не получается
работать с бакалаврами, с дипломниками, с курсовыми. Проблема в том, что очень много среди них бездельников. И определить, кто бездельник, а кто нет, не получается на старте. И ты принимаешь всех, потому что каждый из них на старте рассказывает, что я вообще вот супер, я сделаю все, мне очень интересный проект и так далее. Ты набираешь их, у меня в этом году их было 19, представляете? 19 человек. Все получили какие-то темы, каждый получил свое направление. И они начинают приходить к тебе с обновлениями, что-то у кого-то получается, но ты не понимаешь, на кого стоит тратить время, с кем стоит заниматься и вникать в то, что он сделал, а с кем нет. И из них 70% или 80% это люди, которые не хотят ничего в итоге сделать, им нужно просто оценку получить. Но как их определить на старте, непонятно. А на всех тратить времени не получается, нет столько времени. Нужен какой-то механизм жесткой отбраковки этого материала на старте. Я попытаюсь в следующем учебном году это сделать. Попытаюсь давать им такие стартовые задания, которые будут показывать, способен ли человек к созидательному труду, или он не хочет это делать. Я думаю, что буду принимать с нового учебного года, буду принимать дипломников и ребят с курсовыми работами после того, как они напишут мне какой-то код. Я ему буду говорить: ты хочешь быть у меня дипломник, хочешь, чтобы я вел твой диплом? Вот тебе репозиторий, пришли туда 3 pull-реквеста, которые мы смержим, которые нам будут полезны. Я думаю, что это отсеет больше половины, а то и, может быть, большую часть тех, кто скажет: так, все, я не хочу никакие pull-реквесты, мне нужно просто диплом закончить, бумажки подписать, я не хочу ничего кодить, не хочу проходить через какие-то трудности. Вот будет такой отбор, наверное. Плюс я жестче поставлю условия на старте, если человек пропускает первые же майлстоуны, а они практически все это делают. Они сначала пишут себе план, говорят, что мы будем вот по такому плану двигаться, по таким-то датам. Потом приходит первая дата, он пишет: у меня бабушка болела. Приходит вторая дата, он говорит: у меня были какие-то там другие занятия, я занимался важными делами. И все это сдвигается, потом он вообще теряется. Потом ты ему пишешь, спрашиваешь: ну что ты там, живой? А он говорит: да. И вот еще месяц, и я к вам вернусь. Вот я таких, пока я их оставлял, я шел навстречу и говорил: ну ладно, там месяц, подождем, надеясь получить хоть что-то от него. Но они действительно что-то дают. Но важно что я не даю своего внимания тем, кто этого заслуживает. Вот это самая большая беда, которая из всего этого вытекает. Что можно с ними со всеми как-то шатко-валко дойти до конца года, кто-то из них что-то накодит, кто-то из них какую-то даже пользу принесет незначительную. Но те, которые могли бы действительно сделать что-то классное, они меня теряют, связь со мной. У меня просто нет на них времени. Потому что я не знаю, стоит на них тратить время или не стоит. Это двоечник или это отличник. По нему трудно определить. Если с ним не вести себя пожестче. Теперь буду пожестче. Посмотрим, через год расскажу вам, чем кончится. Так, все, давайте закончим чем-то интересным. Так, про язык Go вы опять спрашиваете. Я его обещал посмотреть, я его так и не посмотрел. Давайте вот последний вопрос. Это Илья пишет, давайте прокомментируем это сообщение и на этом закончим. Илья говорит: я предлагаю перестать выходить в лайв со стримами по программированию. Программирование мертво в Российской Федерации, рынок абсолютно мертв. Илья, что-то в ваших словах есть. Безусловно, рынок, наш рынок, российский рынок IT, я так скажу, я его не знаю. Я не знаю, каков он, как он выглядит, потому что все, что я пишу, весь код, им пользуются люди из всех стран мира. Я очень сожалею за тех людей, которым приходится писать код
который используют только на внутреннем рынке. Вот грустно прям за вас, дорогие программисты, если у вас про это ваша работа. Если вы пишете код с комментариями на русском языке, деплоите на Яндекс-серверах, где-то в Яндекс.Клауде, документацию пишете на русском, приемка у вас происходит с русским заказчиком, и на этом, с российским заказчиком точнее, и на этом все. Это, конечно, беда. Но такая же беда у голландских разработчиков, у французских разработчиков, у бразильских разработчиков то же самое. Там тоже мертвые рынки. Поезжайте в Голландию, поезжайте в Германию и посмотрите, что там происходит. Илья, вы точно такой же вывод сделаете. Если это немецкие кодеры, которые кодят для немецкого клиента, и на этом все, и пишут все на немецком языке в своих документах, внутри своего кода, то, конечно, это скучно, неинтересно, и это мертвый рынок. Вы должны выходить на международный рынок. Даже если вы кодите 1С, настраиваете 1С для конторы из соседнего здания. Ищите какие-то элементы внутри вашего программирования, внутри вашей работы, которые можно сделать open source, которые можно выдать наружу и там ими похвастаться, и сделать так, чтобы там появились клиенты. Бесплатные пускай. Но они должны быть международные. Вы должны иметь прямой контакт с международным рынком. Вас должны оттуда критиковать, вас должны оттуда оценивать. Локальные рынки – это мертвые рынки, айтишные. А глобальный рынок, он, безусловно, живой, он развивается, в нем все происходит. В глобальном рынке. Вот давайте на этой позитивной ноте, надеюсь, что позитивной, закончим. И всем спасибо, кто пришел. Увидимся в следующую